Fashion Day в Рио. Будьте готовы, в этом сюжете мы вам покажем все самое модное, сексуальное и гламурное. Пятый юбилейный сезон Fashion Day Днепропетровск прошел в Рио ярко и насыщенно. Все приглашенные еще раз убедились, что украинские дизайнеры креативны, самодостаточны. Их коллекции выглядят носибельно и модно. Мы начали одни из первых в городе проводить подобные форматы. Это показы украинских дизайнеров. Было очень сложно, но Сегодня уже пятый раз и с каждым годом я считаю, что мероприятия развиваются, становятся все лучше, участвуют более интересные дизайнеры. Мы развиваем шоу-программу, украинскую моду, музыку, культуру, то есть мы все объединяем. Украинские дизайнеры набирают обороты, у нас все больше клиентов становится, это и доступные цены, хорошее качество, и это индивидуальность, эксклюзивность. Все, что нужно, можно заказать у украинских дизайнеров и не ехать в Европу за дорогими вещами. Шенрей приехали дизайнеры со всей Украины. Киев, Одесса, Запорожье, Днепропетровск. Мастера салона красоты «Кураж» под чутким руководством Мариши Наумец готовили модели к выходу на подиум. Наши героини – девушки светские, а значит, обладают безупречным вкусом и изысканными манерами. При этом мастера создавали кокетливые образы благодаря бесшабашным и модным прическам. Подобные мероприятия позволяют мастеру показать свою работу на всеобщее обозрение публики для оценки своей работы. Это довольно-таки важный момент. Хочется понимать, что люди ценят что это действительно не зря стараемся и трудимся. Опять-таки можно узнать много новых людей, скажем так, для дальнейшей перспективы сотрудничества. Это очень важное мероприятие. Модные прически от Кураж придавали внешности моделей эффектный штрих, а в сочетании с ярким нарядом и необычным макияжем девушки оказывались в центре внимания на празднике в Рио. Главная изюминка, считают стилисты «Кураж», грамотное сочетание компонентов, из которых и составлен целостный образ «Мисс Фэшн Дэй Днепропетровск». Для меня каждая модель, вот как сегодня на показе, для меня она являлась каждой как потому что у них, как бы они тоже переживают, чтобы они были красивые. И я к каждой модели отношусь точно так же, как и клиентам. Я максимально пыталась выделить больше своего времени для каждой, и чтобы все остались довольны. На Днепропетровск в Fashion Day свою романтичную коллекцию под названием Kiss Me представила дизайнер Анна Стецкая. Дизайнер и создатель вечерних платьев, основатель студии пошива вечернего и свадебного платья «Анастецкая» представила на фэшн-дэй Днепропетровск в Рио коллекцию белья и одежды для соблазнения. По цели создать именно нижнее белье, потому что сейчас пижамный стиль, он выходит в свет, уже шагает по планете. И поэтому я использовала шелка, нежное кружево, чтобы показать женственность девушек, красоту. Но также я использовала мужские рубашки вместо пенюаров, халати, так, как все привыкли, чтобы такой Мужественностью также показать и силу девушки. Мы должны быть уверенными в себе и не всегда нежными. У нас должна сочетаться и нежность, и строгость. В таком вот образе, как дизайнер, я уже показала свое видение. Героиня коллекции, Анна Стецкая хрупкая, нежная, любимая, желанная, но при этом достаточно независимая и самостоятельная. Именно такой незабываемый образ сексуальной девушки создает романтичная коллекция Анны. Планируешь ли ты создавать пижамную коллекцию сексуальную? Насчет именно коллекции пижамной, то я об этом не думала, но если будут индивидуальные заказы, то конечно же для девушек будем пропагандировать, потому что это красиво, легко, сексуально, то, что нужно летом. Это уже проверено на себе, проверено на моделях.